прекрасно знаю, то, что вам всем нравится видео с нашей Луночкой, поэтому сейчас я вам покажу, что я купила ей, ну, просто как игрушки. Игрушек я ей купила немного. Я купила вот такие 2 шарика, так как она, ой, господи, очень любит какие-то катящиеся штуковины. Я ей купила вот таких 2 шарика и еще один большой. Так, Луна, это на обзорчик. И третий вот такой вот мячик с перышком. И она за ним сейчас гоняется. Она его полюбила сейчас. Ну, прям вот недавно я ей сегодня это купила. И она уже с ним гоняется. Его, конечно, заценила Луна. Смотрите. Вы очень любите смотреть про Луночку видосики, так как котики залетают. Я думаю, вам это показать. Чик. Она с ним дуркует. Ой, потерялась. Луна. Короче, я им зашел. Другой мячик я ей пока что не показывала. Пока что пусть она с этим ознакомится. Я купила 2, потому что один она может задеть, а второй будет как про запас. А вот этот, во-первых, просто он большой, и он с перышком, поэтому я его тоже купила. И на концовочку сейчас покажу Луночку. И поглажу ее, потому что это на удачу. Луна, ты где, удачливая кошечка? Ты набрала 184 просмотра на том видосике. Спасибо большое. Видите, милых кошек, вот милота. Милота, милота, милота моя. Милота, посмотрите, просто. Видите? Он только не скажи, что ты его задела. А нет, не задела. Всем поки. Чтобы вы знали, я эту игрушку ей подарила 3-4 часа назад. Во что она ее превратила. Я понимаю, что игрушка, она и предназначена для того, чтобы ей играли. Но не настолько, это я уже доклеивала. Господи. Луна. Ой, короче, она, ну, зато она и зашла. Я это доклеивала, перышки уже тут клеем, пистолетом. Я его жестко погрызла. Теперь лежит, спит спокойно душой. Зато ей она понравилась. Ставим этой игрушке лайк от Луночки.